Всем привет, друзья! Сегодня сделаем гору котлет без жарки. Получится все очень вкусно и необычно просто. Самое главное, по вкусу они будут очень похожи на те котлеты, которые делали когда-то в детстве в школьных столовых. Итак, вначале нам нужно приготовить фарш. Для фарша нам понадобится полкило свиного мяса и полкило куриного мяса. Все мясо нужно будет понарезать на более мелкие куски, для того, чтобы блендеру было легче с ним справиться. Смотрите, если у вас дома уже есть готовый фарш, тот и тот можно использовать уже готовый фарш. Если у вас дома нету блендера, как всегда, можно использовать мясорубку. Я же люблю использовать всегда свежеприготовленный фарш, так все получается намного вкуснее. Отправляем все нарезанные куски мяса в блендер и на максимальных оборотах превращаем все в фарш. Готовый перекрученный фарш отправляем сразу же в глубокую тарелку. Затем берем еще одну глубокую тарелку, в нее отправляем белый хлеб или же батон. Ну а полностью подробный рецепт, сколько каких продуктов пошло в моем ролике, читайте в описании под видео. Далее хлеб нам нужно залить водой, для того, чтобы он хорошо размяк. После того, как хлебушек хорошо пропитался водой, воду нужно из него хорошо отжать, так чтобы как можно больше удалить из нее влаги. И опять хлеб отправляем в чашу блендера. В чашу к хлебу нужно добавить 2 небольшие луковицы, разрезав их на 4 части, и несколько штук небольших зубчиков чеснока. И вот это все, что есть в чаше, на максимальных оборотах перемолоть нужно до однородного состояния. Полученную массу отправляем в тарелку к фаршу. Далее в эту же тарелку нужно добавить 1 столовую ложку без горки соли, 1 столовую ложку без горки красной сладкой паприки и 1 чайную ложку без горки черного молотого перца. Затем, не стесняясь, просто руками очень хорошо нужно вымесить фарш. В самом конце, когда вы уже хорошо замешаете фарш, его нужно будет немножко отбить, вот так вот прямо в тарелке. Ну что ж, а сейчас самое основное, мы будем выделывать наши котлеты хорошо смоченными руками в воде. Руки должны быть хорошо мокрыми. Берем то количество фарша, которое вы посчитаете, что для вас оно по размеру будет идеальным для вашей котлеты. Вот так вот руками, хорошо его отбивая, формируем небольшую котлету. Затем каждую котлету с двух сторон нужно очень хорошо обвалять в панировочных сухарях. В этом случае сухарей не жалейте, лишние они у вас к котлете не прилипнут. Готовые котлеты мы будем укладывать на противень, застеленный пергаментной бумагой. Сколько котлет укладывать на противень, решать только вам. За один раз на мой противень поместилось 15 котлет. Затем берем подсолнечное масло и каждую котлету с верхней стороны нужно немного смазать подсолнечным маслом, так чтобы полностью вся котлета была покрыта небольшим слоем. Подсолнечное масло во время выпечки даст небольшую корочку, и вся сочность останется внутри котлеты. Далее смотрите, вот этот противень нам нужно установить в разогретую духовку до 200 градусов на 30-35 минут. Духовка должна быть уже разогретой, а не только включенной, когда вы будете устанавливать противень. Ну и вот посмотрите, с остатков фарша у меня осталось 5 котлет, которые не поместились на противень. Они идут в морозилку, а в общем итоге, как вы уже поняли, из того количества фарша у меня получилось ровно 20 котлет. Вот так вот выглядят котлеты во время выпечки. Это прошло примерно 15 минут. Ну а по итогу через 35 минут вот такая вот красота получилась. Смотрите, прямо на противне разламываем одну котлету, проверяем на готовность, и я вам скажу, что получилось все просто супер. Сочные котлеты внутри с небольшой корочкой снаружи. Ай-яй-яй, просто бомба. Когда кушаешь такие котлеты, сразу же вспоминается школа. Ну что ж, друзья, вот такой вот необычный и очень вкусный рецепт сегодня у меня получился. Если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, не понравилось, поставьте дизлайк, поделитесь таким роликом с друзьями и обязательно подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые рецепты. Всем пока, всем до скорых встреч на канале Аппетитная кухня.